Всем салют, друзья, подписчики, проходящие мимо люди. Я вас рад приветствовать на канале Смотритель. И у нас сегодня, отгадайте что? Правильно, стиральная машина Renovo. Я записал звук отжима этой стиральной машины. Она полуавтоматическая, поэтому у нее один барабан стирает, второй барабан отжимает. И это очень прикольно на самом деле пользоваться такой машиной, но не об этом. Эта часовая версия будет отжима. И хочу вам лишь пожелать приятного прослушивания. Устраивайтесь поудобней и слушайте. Обязательно подписывайтесь все те, кто не подписывался. Мне будет приятно, а для вас это просто мелочь. Нажать кнопочку и все. Тем более контент, как обычно, очень хороший и добрый. Все, можете усаживать своих детей, сами укладываться, возможно, спатьки. И все. Всем приятного прослушивания. Пока, до новых встреч.